Всем доброй ночи. Итак, дорогие друзья, этим ритуалом я научу вас, как заманить деньги в кошелек. Для начала хочу вам сказать, что вам следует обновить в памяти мои лекции. Как приходят деньги, закон денег и прочие лекции касаемо денег. Там четко и ясно собраны все законы, которые нужно соблюдать, если ты хочешь быть удачливым, богатым человеком. Это первое. Во-вторых, кошелек у вас должен быть хороший, из хорошей кожи, из настоящей кожи, куда деньги захотят приходить. Я вам сейчас объясню, почему так. Кошелек – это то место, где сохраняется денежная энергия. Кошелек не должен быть рваный. Если он рвется, надо выкидывать, как бы он вам ни был дорог. Кошелек не должен быть растрепанный, дырявый, иначе денежная энергия будет уходить. В кошельке не должны быть ничьи фотографии, никакие чеки, никакая там лишняя грязь и всякая ерунда. В кошельке должны быть только карты и деньги. Обязательно в кошельке, но это не основной мой кошелек, это ритуальный. Обязательно в кошельке храните $1. Доллар притягивает денежную удачу. Далее. Все остальные приметы, что нужно хранить в кошельке и после каких ритуалов, я уже говорила. Мы сейчас об этом говорить не будем, повторяться не будем. Но дальше. Желательно, чтобы ваш кошелек был красный или черный. Красный цвет – это стабильный доход. Постоянный черный цвет – это большие деньги. У меня был кошелек наполовину черный, наполовину красный. А теперь красный кошелек. Итак, можете и такой, специально заказать, там наполовину черный, наполовину красный, чтобы у вас был стабильный доход и часто большие суммы. Естественно, если вы ничем не заняты в этой жизни, ни к чему не стремитесь, просто так в ваш кошелек деньги не придут. Но есть одно но. Есть люди, которые работают, и их деньги либо уходят на непредвиденные расходы, либо никак не копятся. Постоянно какие-то болезни, какие-то проблемы, эти деньги уходят. И почему мы делаем денежные ритуалы, ритуалы на удачу и прочее? Чтобы наши деньги, которые мы зарабатываем, шли нам впрок, чтобы копились, осуществляли нашу мечту, если она у нас есть и так далее. Чтобы не просто работать и шачить, а наслаждаться этими деньгами, получать выгоду от своего труда и прочее. Итак, кошелек открываем. В кошельке должна быть мелочь. Учтите, нельзя на последние деньги ничего покупать. Если у вас последние деньги, вытаскивать что-то покупать, во-первых, эта вещь не принесет удачу, во-вторых, на долгое время остановится денежный поток. Поэтому не вытаскивайте из кошелька последние деньги, даже если вам вещь очень нравится. Приезжайте завтра, покупайте, бронируйте, отдайте одну часть, на следующий день следующую часть. Полностью не опустошайте кошельки. Там всегда держите мелочь. Держите в своих карманах шубы, еще там пальто. В кармане 100 рублей, 50 рублей. Пускай они там будут. В карманах ваших вещей верхних должны быть деньги. Не во всех карманах, но в некоторых. Обязательно должны быть деньги. Это означает, что у вас всегда будут водиться деньги. Итак, кошелек. Есть у нас ритуал обращения к кошельнику. Тоже можете проводить. В принципе, у нас много ритуалов. Это сильный, рабочий, хороший ритуал. Как заманить деньги в кошелек. Берете, мелочь левой рукой. Так, берете мелочь. Начинаете вот так бросать и читать. В процессе чтения нужно вам
эту мелочь бросать. Я сейчас не смогу, потому что мне неудобно. И эта мелочь должна там остаться. Вы ее тратить не должны. Поэтому отдельно там где-нибудь в таком месте, чтобы их потом не тратить. Значит, бросайте эту мелочь и читайте. 6 раз. Начнем. И сами себя спрашивайте. Но есть еще одно но. Если вы сделаете, например, этот ритуал в присутствии вашего ребенка или в присутствии вашего супруга или матери, если, членов семьи, которые согласятся вам в этом ритуале помочь. В принципе, можно этот ритуал провести, конечно, в одиночку. Но если есть дома кто-либо, попросите иногда по вашему знаку спросить вас. Деньги ведутся? А вы отвечаете. Ведутся, девать некуда. Понимаете меня? Но если никого нет, естественно, вы сами это проводите, сами себя спрашиваете и отвечаете. Эффект один и тот же, но просто если рядом есть член семьи, который не против вам помочь в этом вопросе, то ритуал намного быстрее получится, и семья всегда будет жить в достатке. Чем чаще вы будете это проводить, естественно. Начнем. То есть я не буду сейчас трогать, эти деньги. Просто я вам объяснила, как и что. Я думаю, что вы поняли и сами проведете. Копейка. Копейки, звоните, гремите своих братьев, сестер, кумов и сватов ко мне зовите. В мой дом приведите, пусть теперь идут ко мне через все дороги, все страны и со всех людей. Деньги пусть приходят, зайдут всеми дверями, станут моей роднёй и моими кумовями. Деньги ведутся, девать некуда. То есть вот так вот поднимаю их, И вот в этот момент, когда вы им скажете, что надо говорить, вы просто киваете, они вас спрашивают, а вы отвечаете. Так эффект и сила ритуала намного прибавляется. Такой вот интересный ритуал для всей семьи. Дальше продолжаем. Реки к морю стекаются, а деньги мои размножаются. Враги мои, вам нифига, а мне полные короба, а мне полные закрома, а мне шелка до жемчуга, а мне меха, денег полные кошели, злата полно и серебра. Мать-земля, ты рожай урожай, а мне вселенная денег дай, и на богатство венчай. Дальше опять вопрос. Деньги ведутся, девать некуда. Да будет так, заклято. И вот так 6 раз. Вы можете даже ребенка своего попросить, сказать, вот когда я тебе кивну, написать, дать в руки вот этот текст. Ты у меня спроси, а я буду отвечать. И если согласятся с вами кто-нибудь в доме выполнить этот ритуал, это будет замечательно. Вы можете вечером выполнить, лечь спать, на следующий день, если вы, например, на себя работаете, у вас будет полно клиентов, покупателей, у вас весь день будет просто некогда присесть. И не только в этом отношении. Если там, например, кто-то занимается чем-то, там, перевозками, не знаю, заказы выполняет, то весь день будут звонить, заказывать, просить и так далее. Для всей семьи. То есть попросите кого-нибудь, чтобы эту денежную энергию оживили в доме, в семье вот этим вопросом. Еще раз читаю. Копейки, звоните, гремите, своих братьев, сестер, кумов и сватов ко мне зовите. В мой дом приведите. Пусть теперь идут ко мне через все дороги, все страны, со всех людей. Деньги пусть приходят, зайдут всеми дверями, станут моей роднёй и моими кумовями. Деньги ведутся, девать некуда. Реки к морю стекаются, а деньги мои размножаются. Враги мои, вам нифига, а мне полные короба, а мне полные закрома, а мне шелка до жемчуга, а мне меха, денег полные кошели, злата полно и серебра. Мать-земля, ты рожай урожай, а мне вселенная денег дай и на богатство венчай. Деньги ведутся, девать некуда.
Да будет так, заклято. И еще раз. Сейчас вспоминаю. Ой, подобных сильных ритуалов, сколько я вам подарила. Почему вот важно, чтобы кто-нибудь об этом говорил, озвучил и усилил эту денежную энергию в доме? Вы знаете, вот почему на рынке больше всего торговли, да, и чем, например, в супермаркетах или где-то еще. Потому что там есть разговор, там денежная энергия постоянно действует. Спрашивают, сколько стоит. Ой, дорого, ой, хорошо, ой, спасибо, ой, я куплю, давайте мне еще и так далее, и так далее. То есть разговор, обмен, торговля. И так, а в магазине что? Фиксированная цена. Хочешь бери, хочешь, там же никто тебе подешевле. Но если там какие-то там скидки или уступки, это другой вопрос. Но это уже не то. Это не торговля. Это просто там изначально скидка, по ней и продают. На самом деле скидка это что означает? Вот если там вещь стоит 50 рублей, они добавляют 70, ставят, то есть пишут, что оно 70 стоит, и говорят, вот по скидке вам за 50 продадим. А по сути оно и стоит 50 рублей на самом деле, понимаете? А мы радуемся, ура, нам скидки еще сделали. Ладно уж. Они никогда в ущерб себе не будут работать, запомните. Еще раз. Копейки, копейки, звоните, гремите своих братьев, сестер, кумов и сватов ко мне зовите, в мой дом приведите. Пусть теперь идут ко мне через все дороги, все страны, со всех людей. Деньги пусть приходят, зайдут всеми дверями, станут моей родней и моими кумовями. Деньги ведутся, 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 девать некуда. Реки к морю стекаются, а деньги мои размножаются. Враги мои, вам нифига, а мне полные короба, а мне полные закрома, а мне шелка до жемчуга, а мне меха, денег полные кошели. Злата полно и серебра, мать-земля, ты рожай, урожай, а мне вселенная денег дай. И на богатство венчай. Деньги ведутся, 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 девать некуда. Да будет так, заклято. Вот сказали 6 раз, закрыли кошель, положили в сумку. И все. И в следующий день у вас будет полный кошель денег. Проведите этот ритуал, вашу копилку в очередной раз вам в помощь. Всем удачи!